Почтеннейшие, здравия вам! Козлов Иван Иванович. Вечерний звон, как много дум наводит он о юных днях в краю родном, где я любил, где отчий дом, и как я с ним навек простясь, там слушал звон в последний раз. Уже не зреть мне светлых дней весны обманчивой моей, и сколько нет теперь в живых тогда веселых, молодых, и крепок их могильный сон, неслышен им вечерний звон. Лежать и мне в земле сырой, напев унывный надо мной, в долине ветер разнесет, другой певец по ней пройдет, и уж не я, а будет он в раздумье петь вечерний звон. Всем спасибо.